Сегодня рано утром приехал, при входе в храм, перед входом в храм обнаружил надпись сатанинская цифра 666 и слово Аташан напоминающее. Ну, я этому не удивился, думаю, может, пьяная компания какая-то веселилась. Начал открывать храм, услышал запах Гарри. Войдя в храм, я обнаружил, что все закопчено, вот, сбежал в алтарь, думал, что-то горит, но все уже было сгоревшее, истлевшее, вот. Оно, по мнению экспертов, само затушилось из-за того, что не было движения воздуха в помещении, вот. Пострадал индитий престола, жертвенника, ну... Стулья, ковры на полу. Вот. Ну и все пропитано гарью, копотью, весь храм. Сейчас занимаем. Убираем, приступили к уборке, прихожане храма помогают. Храм этот стоит с 90... 1999 года. Конфликтов никаких не было. Провокация какая-то стоит. Никаких таких ни скандалов не было, ничего. Бог его знает. Чудом уцелело Евангелие, не загорелось. Обгорел только низ престола. Антиминс не пострадал.